собрался, хоть немного задержался. С Новым годом вас, друзья! Здравствуйте, здравствуйте. А меня-то вы узнали? Молодцы. Ребята, а вы любите загадки отгадывать? Точно? А вот вам такая загадка. От принца девица так быстро бежала, что туфельку даже она потеряла. Ай, молодцы. А как сказка называется? А это и есть мой новогодний подарок вам. Смотреть вам всем внимательно и хлопать обязательно. С Новым годом! Лесничий где-то здесь. Надо его искать. Так, музыканты, слушайте, идите на поиски. Ты иди туда, а ты иди туда. Ау! Лесничий! Господин Лесничий! Ау! Господин Лесничий! Ау! Господин Лесничий! Ау! Господин Лесничий! Господин Лесничий! Ау! Господин Лесничий! Ау! Господин Лесничий! Господин Лесничий! Ау! Ау! Господин Лесничий! Ау! Стас! Добрый день! Ваше Величество, я прошу прощения. Ну, господин Лесничий. Господин Лесничий, я давно хотел у вас спросить. Спрашивайте, что это вы в последнее время все вздрагиваете и оглядываетесь? Не завелось ли у нас в лесу ужасного чудовища, угрожающего вам в сне? Да ну нет, что вы, Ваше Величество! Чудовище я бы сразу проткнул! Тогда, может быть, злые разбойники прокрались к нам в лес? Да ну нет, что вы, Ваше Величество! Разбойников я бы сразу выгнал! Злой волшебник преследует вас. Да ну нет, что вы, Ваше Величество! С волшебником я как-нибудь разобрался, это просто! Ну, а тогда что же вас довело-то до такого состояния? Моя жена! Дело в том, что я человек отчаянно храбрый. Я вообще ничего не боюсь. Тут в лесу, а дома я безнадежно слаб, ну, добр.
Ну да. Я клянусь вам, Ваше Величество, я женился на женщине прихорошке, клянусь таким суровым характером. Я не бьют из меня берет. А они? Аня это моя супруга и ее дочь от первого брака. Они совсем нас загоняли. Вот уже третий день они готовятся к этому королевскому балу и гоняют нас туда-сюда, туда-сюда. Нас это меня и мою крошечную дочь, которая стала плачевницей по вине моей влюбчивости. Все, ухожу в монастырь. В монастырь ухожу, не желаю быть я больше королем. Раз в моем королевстве происходят такие душераздирающие истории. Стыдно вам, лесничий, стыдно. Ваше Величество, но не сердитесь, не сердитесь. Дело в том, что родную сестру моей супруги съел людоед. Она точно такая же, как ее сестра. Съел, отравился и умер. Вот видите, какие ядовитые характеры в этой семейке. А вы все, Ваше Величество. Ну ладно, хорошо. Тогда остаюсь на престоле. Остаюсь на престоле. Так и быть. Так, знаете, лесничий, вы забудьте обо всем и приходите ко мне сегодня на бал. И доченьку свою возьмите. Золушка! Ну да. Ваше Величество, не могу. Она совсем очень прошлая. Ну как хотите, как хотите. Но помните, что сегодня у меня будет такой волшебный праздник, что вы забудете о всех печалях и горестях. Прощайте, лесничий. Ваше Величество! Подождите! Не ходите этой дорогой! Это длинный путь. Я вас проведу коротким путем. Вы во дворец? Вот, вот. Пойдемте, 15 минут и вам совсем пойдемте. Знаете, о чем я думаю? Я думаю вот о чем. Матушку и сестриц сегодня позвали на бал. А меня нет. С ними там сегодня будем танцевать прекрасный принц. А обо мне он даже и не узнает. Они там сегодня будут есть мороженое. Но ведь никто на свете не любит мороженое так, как люблю его я. Это ведь несправедливо, верно? Да. Неужели мне так и не дождаться счастья, радости и веселья? Ведь так можно и заболеть. Это ведь очень вредно. Не ехать на бал тогда, когда ты этого заслуживаешь. Я хочу, чтобы счастье вдруг ко мне пришло. Я с детства знаю, что такое труд. И не страшны ни грязь, зола и копоть. Свободных нет у Золушки минут. Закончила стирать и сразу штопать. Потом дошью я матушке наряд. Сестриц моих уже готовы платья. Все дни мои проходят как подряд. На кухне
дворцовый парк. Там встанут под дворцовыми окнами. И хоть издали полюбуюсь на праздник. Ой-ой-ой-ой. Матушка, вы меня так напугали. Золушка, Золушка, нехорошая ты девочка. Ай-яй-яй. Я забочусь о тебе гораздо лучше, чем о родных своих дочерях. Мама. Им я не делаю ни одного замечания целыми месяцами, тогда как тебя, моя девочка, я воспитываю с утра и до самого позднего вечера. Отчего же ты, крошечка моя, платишь мне такой черной неблагодарностью, а? Ты хотела побежать во дворец, постоять под дворцовыми окнами. Ну, только когда все уйдут. Я ведь тогда никому не буду нуждаться. Для матери важней всего на свете, конечно же, лишь только ее дети. О них она в заботу день и ночь, как в жизни им устроиться помочь, как выглядеть семейству посолидней, что было пред другими не обидней. И я скажу вам просто, без боязни, для этого необходимы связи. Какая же это сложная задача быть важною во всем, а это значит меня всегда повсюду узнают солдаты лихо, честь мне отдают. Мне королевский повар шлет подарки, то пряности, то мясо для зажарки. Я в городе известная фигура, ко мне приходит фея маникюра. Жизнь я в этой круговерти, и будут очень скоро, мне поверьте. Мои дочурки, не сойди мне с места в той книге про красавиц королевства. Я с королем на ты, но буду вскоре, ведь у меня знакомств полезных море. Во все дома, во все салоны моды, и в театре там, в директорской ложе. Я каждый день вся в мыле хлопочу, для вас стараюсь, вам помочь хочу. Работаю лошадь на износ. Где ваша благодарность? Вот вопрос. Например, меня чешется нос, а почесать некому. Матушка, Отойди, Золушка, иначе я тебя укушу. Мам! так за что же? За то, что ты сама не догадалась помочь бедной и беспомощной женщине. Так я же не знала, матушка. Ай! Золушка, Золушка, сестренка, ты так некрасива, что должна искупать это своею чуткостью. И так неуклюже, Золушка, что должна искупать это своей услужливостью. Ты не смей вздыхать, не смей, а тут еще испортишь мне настроение перед балом. Мама! Сестрицы, я изо всех сил постараюсь быть веселой. А мы еще посмотрим, имеешь ли ты право веселиться. Да.
сказала тебе сшить за 7 ночей. Ну, а сестрица, мамушка, отчего же вы смотрите так сурово? Ведь это красивые и нарядные бальные платья, правда? Молчи, молчи, Золушка, молчи. Мы обдумали, что ты здесь напалила. У нас нет оснований отвергать твою работу. Да. Ну что ты стоишь, унеси это в нашу комнату. Ну быстро, Золушка! А ну, быстро! Что ты так стоять, а? С тех самых пор, как зародилась жизнь, как появился человек на свете, одна простая, но правильная мысль засела в головах всех девушек на свете. Чтобы в жизни все было прекрасно, должна ты стать женою короля. И не беда, что принц пока что молод, в конце концов корона то придет. А потерпеть мальчишку будет повод, ведь он однажды станет королем. Золушка! Золушка, вот ты ходишь в конце концов. Золушка. Детка, а ты же хотела побежать в Дворцовый парк, постоять там под окнами, да? Можно? Конечно. Конечно, можно. Но для начала, будь добра, вымой, пожалуйста, полы. Хорошо. И окна. Хорошо. А еще выбили стены. Точно. Посади 7 розовых кустов. Навели кофе на 7 недель и познай самое себя. Я же ведь и в месяц с этим не управлюсь. Ой, поторопись. Надо теперь одеваться. Дамы, ну осторожно. Рыжий, осторожно. Золушка! Из далеких детских снов я матушки волшебный голос слышу и легкий нежный звук ее шагов, и взгляд ее улыбку вдруг увижу. Мне станет так уютно и тепло, и это счастье нет ему предела. То давно прошло, я насладиться детством не успела. Теперь средь сковородок и котлов с метлой в руках расту я и взрослею. У мачехи суровый граф такой, что
одним глазком через окошко, как принц прекрасный вальс там танцевал. Для счастья нужно ведь совсем немножко. Здравствуй, крестница. Крестная. Здравствуй, милая крестная. Ты всегда появляешься так неожиданно. Ага, да, это я люблю. Вот в прошлый раз ты появилась из-за темного угла, значит, а сегодня вот пришла по воздуху. Да, я такая выдумщица. Я тобой восхищаюсь, крестная. Я так люблю чудеса. Это говорит о том, девочка, что у тебя очень хороший вкус. Но никаких чудес еще не было. Просто мы это... Мальчик, помоги, пожалуйста, очень пыльно. Просто мы, настоящие феи, до того впечатлительны, что стареем и молодеем так же... Ой, как пыльно. Так же легко, как вы, люди, бледнеете и краснеете. Ну, посмотри, как обрадовала меня встреча с тобой. Крестная, дорогая крестная. Моя девочка, я не спрашиваю, как ты живешь. Тебя обидели сегодня. Так, раз, два, три, четыре. Мальчик? 24 раза. Из них напрасно? 24 раза. Вот ты заслужила похвалы. Мальчик. А они тебя? Вот. Ненавижу твою злобную мачеху и дочек я тоже. Я давно наказала бы их, но у них такие большие связи. Они ничего не умеют, ничего не делают, никого не любят, а умудряются жить даже лучше, чем некоторые настоящие феи. Так, довольно о них, боюсь постареть. Хочешь поехать на бал? Да, крестная, очень хочу, но... Ага, не спорь, не спорь. Очень вредно не ездить на балы, когда ты этого заслужил, да? Крестная, Да. у меня слишком много работы. Работа, мальчик, записывай. Полы накрут медведи, у них есть воск, окна вымоет роса, что там у нас еще было? Розы? Розы, пусть вырастут сами. Белки выбелют стены своими хвостами, грядки выпалят зайцы, кофе намелют кошки, но самое себя ты познаешь на балу. Крестная? Да? Спасибо, конечно, но... Нет, я не могу, я в таком виде. Да, конечно, Золушка, и это мы решим. Ты поедешь на бал на 6 коней в карете, в прекрасном бальном платье. Мальчик. Мальчик, быстрее. Посмотри, моя волшебная палочка. Ничего особенного, просто алмазная золотой ручкой. Да. Сейчас я буду делать чудеса. Обожаю это. Мы феи, очень нежные создания. От горя и печали мы стареем, а исполняем ваши желания. Наоборот, цветем и молодеем. Несправедливость, Золушка, к тебе. Меня так огорчает, моя крошка, что я сыграю
я предел мечтаний. Золушка. Удивительный случай, нечего сказать. Евгений Максим. Ладно, не закладывается. А тебе нравится твое новое платье? Ясно? Конечно, нравится. Ну и замечательно, замечательно. Карету, Золушке, карету. Так, идем. Хотя нет, постой. Осталась еще одна маленькая проверочка. Мальчик, что ты скажешь о моей крестнице? А? Слух, я не посмею сказать ни одного слова. Но одни днем я буду молча тосковать, а ночью рассказывать об этом так печально, что даже домовой на крыше заплачет горькими слезами. Отлично, мальчик влюбился. Ну нечего, смотри на него так печально, Золушка. Мальчуганам полезно влюбляться. Они тогда начинают писать стихи, а я это обожаю. Идем. Стойте, я не волшебник, я еще только учусь. А любовь, это настоящая. Простите, это сокровище. Я всех возьмись. Ой, мальчик, постой. Милый мальчик, спасибо тебе. Я никогда не забуду, как ты был ко мне добр. А теперь запомни, моя дорогая, запомни самое главное. Ты должна вернуться домой к 12 часам. Ровно в полночь твое новое платье снова станет старым и бедным. Карета превратится в тыкву, мыши станут конями, то есть наоборот, а кучер превратится в крысу. Все. Я постараюсь это твердо запомнить. Спасибо тебе. Запомни, запомни. Здравствуйте, о, прелестная таинственная незнакомка. Не делайте, пожалуйста, реверанс на ступени. Это опасно, и не снимайте перчатку.
Я очень рад, что вы приехали к нам на бал. Проходите, пожалуйста. Ваше Величество, а я-то как ужасно рада, что приехала к вам во дворец. Ну, так у вас нравится. Вот счастье-то, она говорит искренне. Конечно, искренне, Ваше Величество. Вы знаете, я как король сказочного королевства чувствую, что вы стоите на пороге удивительных волшебных событий. Правда. Честное королевское. О, принц, мальчик мой, познакомьтесь, сын. Ты посмотри, кто к нам приехал. Узнаешь? Кто это? Таинственная и прекрасная незнакомка. Ой, вы только посмотрите, какой умный мальчик. Ты булочку скушал? Ты молочко выпил? Ты на сквозняке не стоял? Ты почему такой вредный? Что ты молчишь? Мой государь, я даже не знаю, что сказать. Ой, не слушайте его, не слушайте. Он все знает, все умеет. И несмотря на свои годы, уже говорит речи, комплименты, стихи. Позвольте вам представить моего министра бальных танцев маркиза Падетруа. Давным-давно маркиз был главным танцмейстером во дворце спящей красавицы. Он 100 лет проспал, замечательно выспался и теперь все время танцует. А вы представляете, как он проголодался за 100 лет? У маркиза теперь отменный аппетит. Вы понимаете балетный язык? Нет, не совсем. А маркиз в торжественных случаях изъясняется исключительно средствами своего искусства. Позвольте, я вам переведу его приветственную речь. Да-да-да. Маркиз говорит, что человек сам не знает, где найдет, где потеряет, но ранним утром, когда за стадом коров шел пастух, понял. Он говорит, что жизнь юного пастушка гораздо приятнее и веселее, чем жизнь министра, отягощенного печалями и горестями, но дряхлая старуха, которая... Ой, простите. Я понял. А он говорит, что сама муза Терпсихора менее грациозна и изящна, чем наша наиграциознейшая, очаровательная гостья. Ах, как он рад! Позвольте пригласить вас на первый танец нашего бала. Простите, маркиз, простите. Но наша гостья приглашена мной. Отец правил мой королевством, мечтал он оставить корону свою любимому сыну наследство. Что может важнее быть для короля, чем подвиг и рыцаря слава? Враги, чтоб боялись, любили друзья, росла, процветала держава. Люблю танцевать, что музыка, песни, веселье.
чем воевать, побывшись фламил с королевою. Мечтаю, чтоб счастье царило вокруг, чтоб легкость и радость повсюду, чтоб не было больше печали разлук, а только лишь сказка и чудо. И этот сегодняшний бал непростой, согласно всему манифесту. Мой доблестный мальчик, мой юный герой, наш принц должен выбрать невесту. Запиши. Принц посмотрел на меня. Улыбнулся один раз и вздохнул. Один раз. Итого так, раз, два, три, один. Пять. Мама, а мне сам король сказал: здравствуйте, рад вас видеть. Один раз, потом один раз, и потом проходите, тундует. Один раз, мама, и того. 8 знаков внимания со стороны королевских особ. Ну зачем вы это все записываете? Знаешь что, муженек, не мешайте же нам веселиться. Папенька, как всегда, ворчит. Какой вечер, папенька. 8 знаков внимания со стороны королевских особ. Будьте покойны, девочки. Теперь я вырву приказ о зачислении вас в книгу первых красавиц королевства. Господа, позвольте вам представить нашу очаровательную гостью. Девушку, которая еще ни разу у нас не была на балу. Сказочно одетую, волшебно красивую, сверхъестественно искреннюю и таинственно скромную. Ваше Величество, я знаю это. Я знаю эту девушку. И сейчас я скажу при всех, что вот эта вот девушка, вот эта вот девушка, богиня красоты. Какой великолепный комплимент, мерси. Многоуважаемая богиня. Нет, сударыня. Вы ошибаетесь. Меня зовут гораздо проще. И знаете вы меня гораздо лучше. Ну что вы, многоуважаемая богиня. Позвольте представить вам моих дочерей. Вот это вот Анна. А это Марианна. А живете вы в чистой, уютной усадьбе. Кое-что недалеко от королевской дороги. А вы меня не узнаете? Я не смею. Будьте здоровы, господин волшебник! Ой, я не Благодарю вас, господин волшебник, но, честно сказать, я просьбу свою высказал совершенно нечаянно. Да ничего, вы мне просто облегчили работу. Ну замечательно. Тогда сделайте, пожалуйста, нам всем что-нибудь чудесное, волшебное и приятное для всех без исключения. Это очень просто, Ваше Величество. Прошу вас, не пугайтесь. Я нисколько не испугалась. Знаете, я от сегодняшнего вечера отдала чудес, и вот они пришли. Но все-таки где мы?
Дело в том, что король попросил волшебника сделать что-нибудь доброе, прекрасное и приятное всем. И поэтому мы с вами очутились в волшебной стране. А где же тогда все остальные? Ну, каждый там, где ему приятно. Волшебная страна, она ведь велика. Но, к сожалению, человек может находиться здесь недолго, только 9 минут, 9 секунд и ни одного мига больше. Как жалко. Правда? Позвольте мне, быть может, неучтиво задать вам лишь один простой вопрос. Конечно, милый принц, отвечу я правдиво, похоже от волнения, как мороз. Один достойный принц, мой старый друг, довольно смелый и веселый даже. Так вот он встретил девушку, которая так вдруг ему понравилась, ее не видел краше. И он так растерялся, как малыш, такое чувство у него впервые. Как будто изнутри ты весь горишь, глаза стянув небесно-голубые. Что делать, посоветуйте ему, ведь он томится, сердце истерзалось. Ах, принц, а может, юноше тому, она прекрасною лишь только показалась, ведь девушку он ту почти совсем не знает, а разочарования случаются, увы. Нет, матушку мою, она напоминает, она была прекрасна, как и вы. О, этот чудный миг, пусть будет бесконечным. Несчастье лишь сейчас открыла свою дверь. Ах, как мечтаю я, что было так навечно. Да будет это так, Да будет это ты так. только видишь поверь. Счастливая судьба Навстречу подарила, и нежная любовь теперь в сердце моем. Волшебная страна с тобой соединила, отныне навсегда мы будем мир вдвоем. волшебная страна с тобой соединила, отныне навсегда Мы будем мир вдвоем. А мы уже вернулись из волшебной страны. Я не знаю, но мне кажется, нет. А вы как думаете? Я тоже так думаю. Принц, мы теперь с вами знакомы гораздо лучше. А попробуйте угадать, о чем я сейчас думаю. Ну, я даже не знаю. Наверное, вы думаете о том, как здорово было бы сейчас поесть мороженое. Не очень стыдно. Но вы угадали. Я сейчас
сейчас, я мигом. Счастье мое, ты ко мне пришло! Пришло так же неожиданно, как моя крестная. Мне даже кажется, что ты меня немного боишься. Вот как будто бы я в самом деле взрослая. У меня есть еще целый час и 5 минут. Хотя я уверена, что ты меня не оставишь, даже когда узнаешь, что я на самом деле очень бедная девушка. А если вдруг оставишь? Нет, об этом даже страшно и подумать. И я обещала крестной, что вернусь вовремя. Но у меня есть еще целый час. Целый час и 5 минут. А ведь этого не так уж и мало, правда? Дорогая Золушка, я должен передать вам очень грустное известие. Король приказал перевести все дворцовые часы на час назад. Он хочет, чтобы гости на балконе называли подольше. Значит, что у меня почти совсем не осталось времени. Почти. Подарок, не волшебник. Я не волшебник. Я еще только учусь. Но мне кажется, что все может кончиться еще очень хорошо. Вот и все. Вот это самое лучшее мороженое на всем белом свете. Я сам выбирал его. Что с вами? Милый принц, спасибо вам за все. За то, что вы такой добрый, нежный, искренний, ласковый. Спасибо вам. Лучше вас я никогда никого не встречала. Вы самый лучший на свете. Что случилось? Ничего. Просто мне пора уходить. Как? Постойте, ну почему? Что произошло? Почему вы уходите? Ну, это все из-за меня. Это потому, что я себя вел так странно, ну поймите, это все потому, что вы мне очень сильно нравитесь. Ну как же так? Ну почему? Но я же люблю вас. Вот, мальчик мой, принц, мальчик мой. Мальчик мой. Что с тобой случилось? Ты заболел? Да нет, папа, я совершенно здоров. Нет, все хорошо, все хорошо. Проходите, проходите. Дорогой, проходите в зал. Проходите, все, проходите. Зачем же ты обманываешь меня? Ну, ты же съел 40 порций мороженого, ты объелся, ты... Вот, ты отморозил себе живот. Папа, я не трогал мороженое. Не трогал? Как? А что тогда случилось? Я влюбился, папа. Спасибо большое. Проходите. Так, сюда. Влюбился. Мальчик влюбился. Друг, дорогой ты мой, это же счастье. Да нет, папа, это не счастье. Да ну ерунда. Она не любит меня. А ну как, любит, пустяки, любит. Иначе бы не сбежала с ужина. Пойдем ее искать. Точно. Точно, надо ее найти. Надо просто все ей объяснить, Петра. Точно. Привратники сказочного королевства, вы меня слышите?
слышите? Мы слышим вас, ваше королевское величество. Скажите, пожалуйста, из нашего королевства не выезжала ли девушка в одной туфельке? Мы вас не слышим, погромче говорите. Не выезжала ли девушка в одной туфельке из нашего королевства? А сколько туфелек, говорите, было на ней? Одна. Так, блондинка, брюнетка. Рыженькая. А лет ей сколько? Примерно 16. Ну, хоть хорошенькая. Хорошая. Понимаем, ваше величество. Очень хорошо, понимаем. Но, вы знаете, нет, не выезжала. Ну так и что же вы мне голову-то морочите? Что расспрашиваете-то так подробно? Из интереса, ваше величество. Ну понятно, ладно. Запереть все ворота? Никого не впускать, никого не выпускать. Есть! Никого не выпускать. Все идет по плану. Она у нас в королевстве, и мы ее найдем. Господа, радуйтесь. Принц женится. Свадьба завтра. Так, а кто невеста, а невеста? А это вы узнаете завтра. Так, Маркиз. Мы с Маркизом знаем девушку в лицо. Мы будем ездить взад, вперед, туда-сюда на карете, смотреть подзорные трубы. Так, стража, подойдите ко мне. А вы при помощи этой туфельки будете искать девушку. Будете ловить всех девушек, встречающихся вам по пути, примерять эту туфельку, и та девушка, которой туфелька придется по ноге, и есть невеста принца. Так, берите эту туфельку, надевайте семимильные сапоги для скорости и шагом марш на поезд. Потерял любимую свою.
дочерей. Они сидят дома, и судьба щедро вознаграждает их за это. Ох, вчера на балу они пользовались таким бешеным успехом, что я нисколько не удивлюсь, если одна из присутствующих здесь девушек станет невестой принца. Да что вы, матушка? Как ты смеешь сомневаться, негодная? Матушка, я просто подумала, что вы, может быть, говорите обо мне? Ты имела в виду своих родных дочерей. Но я прощаю тебя, несносное это создание. Прощаю тебя, потому что я в духе. Ну что ты стоишь? Ах да, я подумаю, как тебя наказать. Давай. Ну, конечно, это буду я. Нет, это я стану невестой принца. Нет, это я стану принцессой принца. А вот и я. Ну, начинай. Так, ищем, разрушили вашу ложку, сударыня. Не подходим. Разрушили вашу ложку, миледи. Не подходим, Простите, сударыня, известно, что снимать сапоги при дамах некрасиво, но они, извините, сударыня, сними. Я догадалась. Такая она... Для чего-то же вы их надели? Чтобы найти невесту принца, сударыня. С этими семимильными сапогами мы просто изнились! Не поверите, сударыня, скольких девушек мы проскочили с разгону! А еще большее количество напугали до полусмерти. Однако Приказ есть приказ! разрешите примерить вашим дочкам эту туфельку. Не могу знать, сударыня, но кому туфелька как раз, да и есть невеста принца. Капрал, зовите короля, я точно знаю, что эта туфля как раз по ноге одной из моих прекрасных дочерей. Но, сударыня, Капрал, ну вот что вы, моя благодарность будет безгранична. Капральчик, ну что вы, ну я ж вас озолочу. ну, за это спасибо, сударыня. Но как же без примерки? Приказ есть приказ. Да! Давайте сюда вашу туфлю! Золушка, девочка моя, где она? Золушка.
Я знаю, мы часто ссорились с тобой, но ты должна понимать, что ты всегда была моей самой любимой дочерью. И в знак нашего вот этого вот примирения я очень тебя прошу, пожалуйста, примерь эту туфлю. Аня! Аня, я тебя очень прошу, примерь эту туфлю. Давай! Быстрее, пожалуйста, дорогая. Быстрее! Сударыня! О, капрал, у вас удивительные глаза. Давай же уже! Ой! Быстро течет время. Сейчас не будем спешить, вы знаете, в таких моментах разумно подойти. Девушка, быстрее! Быстрее, моя милая. Ну, давай! Ой! Ну, давай! Готово, вот и все, я поздравляю вас. Пришло то время, и настал мой час. А я вам говорила, господа, зовите короля. Эй, все сюда! И что стоите рты, раскрыв солдаты? Это жалко, королевство маловато. А я с соседями войну затею, со всеми перессорюсь, я умею. Маленько, мне очень дай ногу. Так потерпи, привыкнешь понемногу. И ты утри же слезы, наконец, тебя пристроим, ведь король вдовец. Зовите короля, чего застыли? Хотите, чтоб нам головы срубили? Ваше Величество, скорей сюда! Нашли мы незнакомку! Вот она! Где она, наш маленький цветочек? Мой ангел, дорогая моя дочка. Так вот же вот, мой дорогой король. Я ангела искал, а вы мне можете? Что это за бессовестный намек? Вот туфля, вот нога, взгляни, сетек. А что это за глупости, ей-богу? Держи же по лицу, а вы мне ногу? А туфелька на мне, она мне в полу. Да? Ведь слово короля, худое слово. Да не она вы, не сойти мне с места. Раз туфелька на ней, она невеста. Вы сами так сказали, государь. Назначим дату свадьбы. Календарь! Календарь! Архиз, боюсь, пора меня спасать. Сейчас. Она вам невозможно мала! Какой чудодей на вас ее надел! Вот еще одна. Но и вам она мала! Это ничего не значит. Неизвестная красавица тоже потеряла эту туфлю. Да? Неизвестной красавицей она была слегка великовата. Ну ладно, сударыня, не расстраивайтесь, так бывает в жизни. Здесь больше нет девушек? Нет! Есть! Ваше Величество, есть! Моя дочь Золушка. Лесничий, ну вы же говорили, что она совсем крошка. Ваше Величество, я тоже так думал, но это было вчера.
Доченька, заходи. Это смешно. Показывай, не беги, как... Подойди ко мне, бедная дитя. Не смущайся, не смущайся. Посмотри мне в глаза. Ой. Какой знакомый взгляд. Немедленно примерите и туфельку. Слушаюсь, Ваше Величество. Ваше Величество! Так это ведь она! Вот радость-то. Это она. Радость. Ну вот, друзья, мы и добрались до счастья. С Новым